Это программа «Качество жизни». С вами доктор Зайцев. Здравствуйте. Мы воспринимаем окружающий мир своими глазами. Мы привыкли наслаждаться красотой природы, любуемся закатами, восходами. И нам доставляют удовольствие вся палитра окружающей природы. Но иногда на наши глаза находит какая-то пелена, и зрение наше ухудшается, и мир тускнеет. Как известно, глаза, зеркало, на души человека, и чтобы в ней отражалось хорошее качество жизни, мы должны не забывать и вовремя обращаться к специалистам, а не кидаться сразу к случайным дилерам и покупать непроверенную оптику, которая может принести вред вместо пользы. Я сейчас направляюсь в областную глазную больницу, где мы поговорим о проблемах, связанных с нарушением зрения. Yeah. Я представляю своего собеседника, заведующего дневным стационаром Николаевской областной глазной больницы Виктора Кимыча Косыченко. Виктор Кимыч, прежде всего большое спасибо, что вы выделили время для того, чтобы принять участие в нашей передаче. И сразу же мой первый вопрос. Вы заведуете дневным стационаром. А скажите, пожалуйста, какая патология в основном превалирует? Кто эти люди, которые обращаются к вам и получают лечение в условиях дневного стационара? Ну, вы понимаете, что дневной стационар это люди, которые могут ночевать дом. Понятно. Вот, значит, это, как правило, патология, которая позволяет нам отпустить человека, получив все процедуры необходимые, диагностические и э, э, лечебные, отпустить его домой. То есть априори это не очень тяжелая патология, не очень тяжелые оперативные вмешательства и курсовые лечения. Курсовые лечения на несколько направлений. Это дегенеративные изменения глаза, как правило это возрастные, это дегенеративная миопия, макулодистрофия, частичная атрофия зрительного нерва. Вот. Хирургическая патология это халязионный, косметика, э, птеригиум и, конечно же, острые патологии. Это иридоциклиты, керата, и кератиты, э, в общем, кератовиты и, естественно, травмы. Травмы не очень тяжелые, такие, которые, я уже сказал, э, позволяют человеку жить и питаться дома. То есть, им оказана уже помощь и для, и для дальнейшего лечения они да, проходят? Да, после... есть, есть такая категория больных которая не нуждается в круглосуточном нахождении в стационаре. Это, во-первых, как правило, городские люди, потому что сельским просто некуда деться. Кроме того, эта категория больных, она должна быть не очень, тяжелой, не очень тяжелой патологией, которая не нуждается в круглосуточном наблюдении, в том числе и дежурного врача. Ну, в общем-то, я так понимаю, что за дневными стационарами будущее, потому что и экономический момент учитывается, и, кроме того, пациент, в принципе, в домашних условиях Ему комфортнее, более спокойно, не, не каждый может пережить вот эту больничную обстановку, палату на несколько человек, ну, может быть, какая-то ограниченность бытовых условий, какой-то стресс в связи с перемещением, с новым положением. В общем, наш э, э, стационар, э, как мне кажется, пользуется заслуженным авторитетом среди э, населения города, потому что сейчас на 35 койках у нас находится 53 человека. Ясно. Ясно. Виктор Кимович, ну когда-то в рамках моей предыдущей программы беседы с врачом мы уже с вами освещали проблемы да, было, было вашей больницы и все, что с ней связано. Скажите, пожалуйста, вот за это время, какая произошла динамика, что изменилось, чем вы пополнились в плане диагностической аппаратуры, другими словами, как вы продвинулись? Я вам хочу сказать, несмотря на то, что в стране довольно ну, нелегкий, нелегкий период, не, не очень легкие годы. Больница, в общем-то, довольно крепко рванула вперед. У нас сейчас из хирургического плана есть две факомашины и э, интенсивными шагами наращивается факомальсификация. Это один из новых передовых методов хирургии катаракты. Внедряется витриоретинальная хирургии и подготовленные специалисты. И все есть для того, чтобы лечение люди получали у нас, именно в нашей больнице, не уезжая за за границу или в Одессу или в Киев. Все для этого уже есть. Чтобы людям было понятно, я должен сказать, что это очень большие сотни тысяч гривен. То есть это, это в принципе было нелегко. Это и организационно, и экономически очень нелегко было, конечно, сделать. Но вот благодаря властям и нашему руководству облздраводдела и благодаря нашей администрации больницы, в общем-то, как-то мы с такой аппаратурой и справляемся. За последнее время закупили Закупили периметр компьютерный, который вы уже имели честь сегодня видеть. Закупили так называемый OCT, это оптический когерентный томограф которые тоже вы сегодня видели его и даже в работе, закупили ультразвуковую диагностику, самую современную с, с, ну, с высокой разрешающей способностью, закупили рефрактометр компьютерный. Ну, это то, что я могу на всспитку сказать. Если бы я взял документы, я бы, наверное, еще больше сказал. То, то что самое новое, передовое, и то, что в мире есть. Можно сказать, что вы не стояли на месте все эти годы и офтальмонология э, областная э, развивалась и пришла к определенному уровню. Да, я думаю, я думаю, который... что она э, пришла и не собирается на достигнутом останавливаться. Мы семимильными шагами. Э... Может быть, не так, как нам бы хотелось силу экономических, вот, но, но больница развивается, и то, что появляются новые методики диагностических процедур, и хирургических вмешательств, и терапевтических вмешательств, ну, говорит, об этом говорит статистика. Анна Владимировна, скажите, пожалуйста, вот мы снимали однажды уже программу именно в вашем диагностическом центре. За это время, скажите, что изменилось, чем пополнилась диагностическая аппаратура в вашем диагностическом центре и насколько она является сегодня подспорьем для постановки диагноза при заболевании глаз? За последнее время мы получили очень современную аппаратуру, которая позволяет нам прижизненно исследовать сетчатку, ее морфологию и поставить те диагнозы, которые даже обычно, при обычном осмотре доктор не видит. Мы видим это на обследовании. То есть даже на самых ранних стадиях заболевания, такого как глаукома, только самое начало мы можем уже диагностировать и ставить человека на учет. Вы сейчас коснулись слова статистики, что по статистике все-таки одним из самых распространенных заболеваний это и возрастные, конечно, изменения, я имею в виду с, с точки зрения органов зрения, и, конечно же, это катаракта. Давайте напомним нашим телезрителям, я думаю, что им будет не безинтересно, какие первые проявления катаракты, на которые следует обратить внимание, забить тревогу и так далее? Ну, начну с того, что... У нас в дневном стационаре пока катаракта не лечится. Все-таки... Э, ну, это понятно? Да, все-таки... Э, ну что, в мире э, катаракта оперативное лечение катаракты все более и более э, находит амбулаторное применение. То есть Конечно. прооперировали и в тот же день отпускают. У нас пока еще такой возможности нет. Мы считаем, что больного надо понаблюдать хотя бы день-два. Да, вот, поэтому в дневном стационаре э, она э, в оперативном смысле не лечится. Катаракта это помутнение в хрусталике. Хрусталик это линза, которая, основная линза, которая преломляет. Благодаря ей мы э, фокусируем все, что мы видим, все фокусируется на сетчатке. Вот если здесь, э, ну, конечно, на экране видно не очень хорошо. Вот эта линза и называется хрусталиком в молодости в зрелые года он прозрачный после 40 лет он потихонечку начинает склерозироваться и как правило к 60-70 годам как правило у почти у каждого человека есть помутнение в хрусталике раньше это был приговор это была стопроцентная инвалидность до того пока не было хирургии но какое-то время вы знаете занимались выдавливая, выдавливая хрусталики мутные потом убегая из села чтобы их потом не избили потому что эффекты были разные Потом оперировали катаракту э, значит, с помощью э, ношения таких вот толстых стекол, то есть просто убирали хрусталик и носили люди так называемую афокичную коррекцию. Теперь где-то с 80-х годов прошлого столетия, то есть с советских времен в, нашем, в нашей стране, э, стали имплантировать искусственный хрусталик. И сейчас практически людей, которым не имплантируют искусственный хрусталик, практически нету, э, даже при тяжелой патологии сопутствующей, там, при отслойках, при тяжелых травмах, вот, практически всем людям имплантируют искусственные хрусталики и с хорошим результатом. Это что касается оперативного лечения, но оперативное лечение это крайний случай. В начальных случаях катарака, когда человек видит 5-6 строчек, 3 строчки по таблице Головная сильцева конечно, ну, нужно закапывать капли. Я не имею права, чтобы не рекламировать непонятно. фирмы, не, при, да. не рекламировать продукцию. Да. Не ну, имею это, это, да, это не наша задача. Ну, если пациент обратится к врачу, тот, исходя из ситуации, в том числе и финансово-экономической ситуации, что больной может себе позволить что нет, значит, оптимальные капли для именно для этого человека. Как, я знаю людей, которые капают э, капли, которые задерживают развитие катаракты, которые капают десятками лет, сравнительно хорошо себя чувствуют и не оперируются. Ясно. Виктор Кимович, скажите, пожалуйста, вот при всем том, что вы развиваетесь, и операции здесь проводятся на таком же высоком уровне, как в любых центрах, рядом с нами находится знаменитый институт, глазной институт имени Филатова. Скажите, у вас взаимные взаимоотношения с этим институтом? Есть такая потребность, что ряд пациентов вы направляете на консультацию? Ну, во-первых, мы им подчиняемся. С точки зрения методических разработок мы им подчиняемся. Во-вторых, что самое главное, мы консультируем и оперируем тех больных, которых в условиях Николаевской областной глазной больницы сделать невозможно. Это вся онкопатология глазная. Мы по приказу не можем брать, потом в силу, в силу особенностей обеспечения и наличия аппаратуры мы не можем на себя брать онкопатологию, поэтому по приказу все. Это тяжелые травмы, очень тяжелые травмы, это отслойки сетчатки пока еще, хотя в принципе у нас уже начали оперировать отслойку, но еще раз, кадры подготовленные, есть аппаратура э, частично, но чтобы полностью избежать всех сюрпризов, надо э, наращивать и наращивать, наращивать эту аппаратуру, это э, большие тысячи и десятки и может быть даже сотни тысяч гривен, э, которые в принципе бюджетом пока ну, не очень предусмотрены. Мы, я опять же говорю, мы сейчас не не в очень хорошем положении. Поэтому пока еще мы в Институт Филатова вынуждены направлять э, определенное количество больных с самой тяжелой патологией. Ну, например, э, с тяжелыми проникающими ранениями. Там, там Понятно. есть подготовленные люди, которые, спасибо, помогают нам. Ясно. Одним словом, что Институт Филатова является и методическим, и практическим центром, как и научным центром, и научным да. Центром, и, и я вам должен и, сказать, что да, у нас да, да. Э, есть люди, которые э, учатся в аспирантуре в, в Одессе. Наши наши врачи молодые, наши коллеги учатся, и поэтому там еще и научно обучающим центром они являются, и мы туда ездим на конференции с удовольствием, на филатовские чтения, на другие конференции. Ну, я, наверное, вам говорю, так сказать, не, не из ложной скромности, я а скажу, что директор института Филатов, это моя однокурсница Наталья Пасечникова, профессор доктор да, медицинских да, наук. Мы с ней учились, вернее, начинали учиться с ней в Крымском медицинском институте, потом она закончила оди, э, Киевский. Мы с ней и... тоже хорошо знакомы, правда... Э, в, в наших стенах она еще пока не, не, не была. Да. Ясненько. А, теперь вот скажите, мы в этот катаракты из таких наиболее часто встречающихся, наверное, больше внимания вы уделяете именно, если вы, вы говорите катаракта, да, оперируются, естественно, в отделении микрохирургии глаза, понятное дело, что они потом не очень-то нуждаются в вашей помощи и пребывании в дневном стационаре. А вот глаукома заболевание более серьезное, которое требует более длительного наблюдения и лечения, и коррекции, они пребывают в вашем дневном стационаре? Собственно, глаукома является основ... практически основными или очень большой частью наших пациентов, которые приходят в лечение в дневном стационаре. Я вам скажу честно, по катаракте вопросов уже в медицине нет. Нет. По катаракте вопросов вообще нет. То есть в начальной степени катаракты капли, незрелая или зрелая катаракта или травматическая катаракта операция все ставится искусственный хрусталик и человек на всю жизнь обеспечен очень приличным зрением что касается глаукома глаукома это коварное заболевание связанное с повышением э, внутриглазного давления в связи с этим возникает тяжелая нейропатия то есть поражение зрительного нерва и э, заболевание нуждается в первое, в контроле внутриглазного давления контроле поля зрения контроле состояния глазного дна и даже при всем при том что если компенсировано внутриглазное давление, нейропатия продолжает ухудшаться, значит функции страдают, поле зрения страдает, острота зрения страдает, и человек в принципе слепнет по некоторым становится э, и становится инвалидом. Но это трагедия и для семьи, и если это человек, допустим, э, которому 45-55 лет, он еще трудоспособен, он хочет э, работать, зарабатывать деньги, быть полезным, полезным обществу, семье, а он слепой. Особенно это, конечно, страшно человеку, который был связан с транспортом или врачом. Или бухгалтеру, понимаете? Вот, поэтому, конечно, глаукома это заболевание, которое требует неуклонной, неуклонного лечения, диагностики, внимания со стороны врача к пациенту. Если этого нет, если не пациент или и врач, или не пациент, не врач этим не занимается, несколько лет и слепота. То есть он требует все-таки постоянной коррекции? Постоянной да, да. Коррекции самое, и ну, вот самое все, вы знаете, что мы сейчас работаем по э, протоколам. В протоколах в отношении глаукомы все расписано. Вот тебе выявили глауком, вот что сделать с человеком. Каждых три месяца он должен показываться, изменять поле зрения, э, изменять внутриглазное давление и следить за динамикой. Хорошая динамика, один вопрос, достаточно курсов поддерживающей терапии, все. Нехорошая динамика или идет повышение внутриглазного давления, нужно Оперировать. Вот Мы на примере вашего отделения как раз и увидели, что комплекс диагностических аппаратов, да, да, которые а? вы, вы сказали, что вы обогатились за последнее время, и позволяет, в общем-то, диагностике, да, способствует да. и динамическому наблюдению по э, эффективности лечебного процесса. Ну, вот я вам да. хочу сказать: э -э -э я работаю около 30 лет. Есть люди, которые в те годы, когда я начинал работать, они уже наблюдались в нашей больнице по поводу глаукомы. Ну, допустим, им тогда было по 50 лет, грубо говоря. Сейчас им по 80, они живы, здоровы и имеют зрение. Но это же о чем-то говорит, при том, при всем, что глаукома, если ее не лечить 5-6-10 лет и полностью слепота, значит наши старания, наши, наша работа к чему-то хорошему ведет. Вот, поэтому я всегда такой пример ставлю, что вы, вот смотрите, вот человек, который не лечился, а вот человек, который лечился. Конечно, сейчас процесс лечения, диагностики Немножечко сложнее, именно из-за экономических э, ника. в советские времена была диспенсаризация. Хочешь, не хочешь, раз в году тебя заставят померять внутриглазное давление, потому что ты на предприятии. Сейчас очень многие люди не работают или работают, ну как бы в частном. Бизнесе кто его направит? Да никто его не направит. Нет мотивации. Скажу. И нет мотивации. Поэтому он, ну ладно, в следующем году приду и, и, и очень много невыявленных случаев глаукомы. А раз так, то поздно начинающий лечиться. А раз так, то даже и, если выявили глаукому у человека нету э, стимула в лице там администрации больницы или администрации предприятия, в он работает. Э, вот, выгнать его в буквальном смысле пока ты не, не пройдешь глазного врача не выйдешь на работу вот. и к тому же еще транспорт дорогой, лекарства дорогие в общем это все осложняет э, нашу работу, но тем не менее э, хотя количество больных с глаукомой и увеличится э, определение заболевания на ранних стадиях тоже увеличится не на поздних стадиях тогда, когда э, То эстетизм... ранее, выявляется. Да, ранее выявляется. Это благодаря, конечно, работам, работе окулистам на местах, благодаря той же диспансеризации, хотя очень туго, но все-таки она идет, вот. И э, и, и новой современной аппаратуре. Перспектива лечения глаукомы на сегодняшний день она зависит от того, насколько рано выявляется заболевание. Обязательно, да. Значит, чем раньше мы выявляем глаукому, тем меньше. Процедуру процент слепоты в перспективе. Чем раньше мы начинаем лечение, соответственно, тем, раньше, тем лучше перспективы по зрению человека. Стало быть, данная диагностическая аппаратура способствует тому, чтобы глаукому и другие заболевания выявлялись на ранних этапах, так да. ведь? Да, да. Нам очень помогает и компьютерный периметр и оптическая когерентная томография в комплексе ранней диагностики. Ну вот мы сейчас затронули вопрос, естественно, глаукомы, а, и вот в отношении компьютерного томографа, который также позволяет и оценить состояние сетчатки глаза, что не было важно, потому что именно отслойка сетчатки глаза, наиболее часто встречающаяся, именно приводит вот такой инвалидизации. Скажите, на сегодняшний день есть какая-то какой-то повод или э, причина для того, чтобы оптимистично смотреть в будущее? Я имею в виду этим пациентам, которых... Сосойка? Ну вообще, вообще проблема заболеваний сетчатки она намного шире, чем отслойка. К счастью отслойка при всей грозности это довольно нечастое явление. То есть у определенного процента людей, связанных с травмой или с высокой безрукостью, появляются какие-то там проблемы, которые приводят к отслойке. Этот процент очень маленький. Заболевания же сетчатки, которые мы можем выявить, огромный спектр, огромнейший. И вот возрастная макулодистрофия – это один из самых главных бичей. То есть центральная зона сетчатки, вот, кстати, если будет видно, вот это вот она вот здесь, мы, все, фокус, все лучи, которые приумновляются, попадают именно в центральную зону сетчатки. Именно так получается, что страдают в связи с возрастными проблемами именно она в первую очередь, потому что там бессосудистая зона. Так вот я бы выставил макулярную дистрофию еще более на первый план. По, по сложности проблемы, чем отслойка. Отслойка сетчатки сейчас, в связи с тем, что появилась лазерная коагуляция, то есть лазерное лечение, которое вовремя обнаруживает причины, которые могут привести к отслойке сетчатки, то есть разрывы, предразрывы, дегенеративные мощные изменения, и обрабатывается зона риска лазерными коагулянтами, в связи с этим отслоек стало меньше, в принципе но и оперативное лечение отстоек тоже стало лучше с лучшими исходами, поэтому вот по поводу отстоек я бы не стал бы сильно пессимистично разговаривать, а вот по поводу дегенеративных изменений на сетчатке тут пессимизма больше. Первое, возросло количество сосудистых заболеваний. в силу стресса в силу того, что экология меняется, в силу глобального потепления и так далее, и так далее, и так далее. Я, причин, я, очень причин очень, очень, очень много. Вот. И э, макулярная дистрофия, которую я, в, в, когда начинал работать, появлялась в, в 60-летнем возрасте, сейчас появляется в 35-40-летнем возрасте. Это проблема. Потому что при макулярной зоне, ну, так для телезрителей сказать, э, человек видит все или почти все, кроме того места, куда он смотрит. То есть, если ты читаешь книгу, ты в том месте, куда ты смотришь, вместо бук ты видишь темное пятно. Или размытые букты, или искажения, что очень э, влияет на работу бухгалтера, водителя, летчика военного врача в том числе, понимаете? И вот это вот, бич. У нас э, дегенеративных изменений э, в, вот в том стационаре, в котором вы были и о котором мы сейчас ведем речь, э, до 40 в некоторые месяцы. То есть это очень большой процент. Ясно. Вот мы сейчас с вами заговорили об этом, и хорошо, что вы даете такой оптимистический прогноз, потому что даже на базе вашего отделения и дневного стационара применяется комплексная терапия при этих заболеваний. Да, да. И э, не последнее место занимает физиотерапевтическое воздействие да, да. на органы зрения и, и, пожалуй, с неплохим, в общем-то, результатом. Одна, конечно, по себе физиотерапия не может ну, решить понятно, всех наших это, проблем. Это в комплексном проблеме. В, э, мы э, применяем... Э, Опять же, как я сказал, лечение идет согласно протоколу на каждое заболевание своей методики. Вот. И э, это и не сосудистые препараты, и не протекторная терапия, и биостимуляторы, и витаминотерапия, и, и физиотерапия в том числе. Мы гордимся нашей э, физиотерапевтической службой, которая, несмотря на я уже 20 раз, наверное, повторяюсь, на сложную экономическую обстановку, умудряется как-то что-то там приобретать, а самое главное, сохранять то, что у нас было наработано. И есть аппараты, которые работают, в общем-то, уже довольно приличный срок. Мы их ремонтируем, мы подключаем какие-то заводы, каких-то умельцев. Вот. И у нас порядка где-то 15 единиц физиоаппаратуры. Это и магнитотерапия, и ультразвуковая терапия, и электрофорез информационно-волновая терапия, которую вы сегодня видели. Вот, была и сейчас временно не работает фосфентерапия. Ну, в общем, короче, отделение работает, крепко стоит на ногах. Виктор Кимович, как правило, в формате нашей передачи мы должны все-таки подарить людям какую-то перспективу оптимистическую. Она заключается прежде всего в каких-то советах профессиональных. И самое главное, какой бы вы совет могли дать по профилактике заболеваний глаз? Ну, смотрите, считается, что э, по прогнозам глобальным к 2050 году научиться пересаживать сетчатку. Задача первая дожить до 2050 года. Это шутка, конечно да, же. Но э, э, с точки зрения э, таких практических советов, как э, человек, который имеет дело с дегенеративными изменениями, э, постоянно это, конечно же, контролировать артериальное давление контролировать сахар крови, э, пить правильную воду очищенную, принимать правильные продукты, стараться избегать вредных привычек, насколько это можно, у кого они уже есть и э, трудно избавиться, хотя бы у, у, урезать их. В этом смысле особенно большую роль играет курение, конечно. Вот курение это... Я, я э, противник курения, призываю всех бросить курить. Вот. Ну что, людям с пожилого возраста, естественно, должны быть простейшие правила. Это делать зарядку. Это в такую жару, как сейчас мы наблюдаем, обязательно носить светлый головной убор. Это пользоваться очками. Людям с глаукомой есть специальные очки, они, они знают, с зеленоватыми светофильтрами. Людям, имеющим макулодистрофию, просто пользоваться хорошими очками, где в оптике они купленные в оптике, они а на рынке, грубо говоря, чтобы там было написано, что с ультрафиолетовой защитой. Э, людям слабовкумам не находиться долго в подвальных помещениях, где очень темно. Людям всем не находиться долго без очков и, и в принципе на ярком солнечном свете, потому что очень агрессивное солнце сейчас. Не злоупотреблять кофе, не злоупотреблять крепким чаем, не злоупотреблять жирными и другими продуктами, стараться придерживаться, э, ну, не диеты, а хотя бы более-менее э, правильного, э, сбалансированного питания. Я должен сказать вам большое спасибо, что, несмотря на очень плотный график работы, вы выделили время. А вам, уважаемые телезрители, я хочу э, пожелать, чтобы вы при малейших каких-то симптомах, которые вас вдруг забеспокоили, то, чего у вас не было раньше, все-таки обращались к специалистам. Это залог вашего качества жизни, и это позволит вам сохранить зрение на долгие-долгие годы. Вам спасибо большое.